вот еду с работы. Время 14 минут 6. Минус 5 градусов. Впереди видимость вроде как бы хорошая местами, а местами задувает. Вот так вот у нас. Еду где-то 80 километров в час, плюс-минус. Четкой видимости нету. Временами что-то видно, временами не видно. Поезд едет, догнала его. Ну, тут заметает как. Хорошо метет. Ну, конечно, не сравнится с той метелью, с тем бураном, который был у нас до этого. Можно сказать, что видимость почти 100%. Вот такая погодочка. Всю сторону нашего этого подхоза, все туда, вся метель туда идет. Уже сказать как бы не сильно. Сейчас посмотрим, что у нас в Сатпаеве. Это получше. Вот на экран смотрю, прям вообще с тем не сравнить. С той погодой. Низовая метель, метель. Сейчас посмотрим, вот тут за подхозом, за это воинской частью. Сейчас с горки съедем. Вот после этого названия Сатпаев. И а тут да. Как бы заметает. Все равно на экране как бы
даже ощущаю их прохладу и мокроту. И вот сейчас вот эта машина встречка ехала, и это снег чуть-чуть в мою сторону как бы на стекло. И вот на руке я ощутила холодность вот этого снега, и как будто бы она у меня тут же растаяла на руке, снежинка, и стала водянистая. Будто бы на самом деле она попала мне на руку и моментально растаяла. Здесь от Павии, наверное, не метет. Сейчас посмотрим. А где наш тут Сатпаев? А вот он, ГАИ стоит. Ну, здесь с горки вон знак стоит 60 км в час. А, вот тут дорогу чистят, поэтому ГАИ стоит. Трактор чистит. Сегодня одну сторону, завтра ночью, наверное, или завтра другую сторону буду чистить. Ну, тут не очень. А вот там, считай, в том промежутке, видимо, там низинка, и оно по этой низинке метет конкретно. Ну, пусть метет. Снегу нам наметет. Весной воды будет много. А потом грибов. Будут грибы, будем ездить в лес за ними. Жду не дождусь, когда уже весна наступит. Видео смотрю, вон других грибников. Где-то в России, где-то на Украине до сих пор грибы собирают. А у нас нет, у нас как первый снег выпал, и все. Больше туда не проедешь. Навряд ли там что-то у нас есть. Хотя можно было тогда еще раз поехать. Тогда последний раз ездили мы, набрали столько вешенки много. Фламулины набрали много. Прям конкретно. Целую корзину собрала я тогда ее. Ой, замучилась ее мыть. Можно было бы еще съездить. Но если бы не работа, если бы я не работала, я бы, конечно, еще раз поехала. Дня 2, через 3 в другой какой-нибудь лес. Походила бы, потому что лесочков-то самих много там. В любой заезжай и собирай. Вот все, я уже к дому подъезжаю. Вот сегодня у нас еще как-то беленько, более-менее чистенько. А завтра все будет черное, причем
Все, я уж домой приехала. Что тут у меня под гаражом? А не, нормально. Сейчас так машину поставлю, вот это остальное разгребу, что там насыпалось. Ну, ладненько, давайте до следующих съемок.